давайте к нам, будет у нас Великая империя, Китай, Россия, Украина, по Европе, потом по Америке. А зачем? А У вас что, нет имперской традиции, что ли? Вы не хотите весь мир завоевать? Нет, мы хотим дружить со всеми, сотрудничать, понимаешь? Уважительные отношения, нормальное уважение. А не вот эта тема, короче, господа и рабство. Кому оно надо? Это же, понимаешь, это шизофрения, это сумасшествие. Смотрел фильм «Кинзадза»? Был один момент такой, ну, тот рассказывает, как, зачем мне владеть планетой, чтобы все приходили ко мне, там ползали, лизали мне там ноги. Он такой, а зачем тебе это нужно? А другой такой, да, молодой еще, не понимает. Ну, то есть у тебя, если вот этого вожделения стало больше, желание жить за чужой счет, это вот называется взросление, это называется деградация духовная.